Добро пожаловать в группу фанатов луча. Она знает, как достать ящик пива на халяву. Я хочу вам сказать, что Зенит чемпион. Не угадала. Не по тому месту тетю надо шлепать. Опять я перепутал. Пардон, ма. Да в курсе я. Аборигены Новой Англии, дарвинское учение и все такое. О, приятно иметь дело с просвещенным человеком. И красивой женщиной к тому же. Мне бы пивка хлебнуть! Что мы обычно отвечаем на этот вопрос? Обычно мы отвечаем нет. Ладно. Изменим тему разговора.